Привіт, привіт, мої дорогі друзі. Ви на Ютуб каналі Мирослав Солонар, це наш новенький езоторичний випуск з головною відьмою України Марією Тихою маша, привіт, привіт, привіт. Є до тебе сьогодні. Кілька питань хочу розглянути безпосередньо, що писали наші глядачі. Почну із того, що ну ми знаємо, Маша, ти в нас не лише відьма, а ще й некромантка. Тому питання буде про смерть, точніше, про певні прикмети. От в народі кажуть, що якщо людині наснилося багато мух. То це нібито до страшної хвороби або ж смерті. От, наш, ти як експертка в цьому питанні, розкажи, будь ласка, що ти думаєш про взагалі це? От сниться багато мух, да, і це типа смерть. Ну як в народі кажуть знову ж таки? Ну дивись, ніколи такого не було, ніколи таке не снилося, але мухи мене дуже сильно люблять. чего того, что, ну, ты ж розумієш, что мухи, ну, не надо что там шутки писать свои в комментариях, я знаю, вообще не писать. Маш, ты знаешь, так, на кого я... мухи сідають? <свят> я ж про это и говорю, что шутки не надо писать свои. Короче, мухи это свиты Вельзевул. Есть такой демон Вельзевул, это его свита, Мукашки, мухи и так далее. Я очень часто, вот я просто часто как бы езжу и так далее, ко мне липнут всякие букашки, осы, пчелы, мухи и так далее. Это свето это свето -демон. В принципе, в принципе, не проверяла, не знаю, есть очень много народных претмат разных. Но, например, когда мне кошка черная переходит дорогу, у меня хороший день. Но То впаки. есть я не очень забываю, но в у меня все а -а -а. наоборот. Вы же понимаете, что вы смотри... Есть действительно предметы, которые, скажем так, укоренились, которые сбываются. Негативные. Но зачастую предметы сбываются именно так, как вы в нее, какой, смотря какой вы в нее вкладываете смысл какую энергию. Вот образно mm -hmm. говоря, прошла, не знаю, с пустыми ведрами девочка мне дорогу. Для меня это хорошо. Oh, Для так, кого это це... плохо. Mm -hmm. То же самое yeah. с кошкой. Я обожаю котов. Коти це супер, я кошатница. ну як мені може котик чорний испортить день, блин, наоборот, для мене це круто, это плюс. Понимаєш, що mm -hmm. нужно опять же говорю, есть... От, смотри, мухи це полбеды. Вот ти меня про кровь, да, хотіла про зуби спросить. Так, да, вот коли сниться, що випадає зуб з кров'ю, то це ти типу, знаєш, як може свідчити про смерть близької людини. Знову ж таки, так кажуть. Чи це так? Вот коли, смотри. Э... Вот когда снится как раз-таки кровь, вообще в любой форме, это плохой сон. Потому что когда снится, смотри, заговорили про муху, и прикинь, у меня летает, кстати, муха. Или это оса, или не знаю, что-то летает сейчас. Ого, ничего с У нее не было, просто полетело что-то. В общем, так да. смотри, касається крові, коли сняться зуби, кстати, одразу говорю, по предметам не можна зуби рахувати, того, що це вважається, що якщо ти будеш зуби рахувати, це до смерті також. Чому зуби з кров'ю? Кровь – это те, що течет в нас. Зуби це наші кості, це тоже то, що то, вот наше. Это связано, связано с родом, с деревом, с корнями и так далее. Если выпадает зуб с кровью, во сне умирает какой-то родственник. Но у меня были случаи, когда у моего близкого друга, когда ему снился сон, про зубы с кровью родился племянник наоборот. Ты же понимаешь, что смерть это у нас начало и конец. Это рождение, это да. смерть да, окончание. То есть карта смерти часто падает на рождение ребенка народы и так далее. Это все бесконечный процесс бесконечности. Поэтому вот эти зубы с кровью, когда снятся, это к рождению и к смерти может быть. Это проверено уже. Это прокмета, я ка справде Касательно мух не знаю, но, знаешь, мне кажется, что касательно мух нужно трактовать сон именно по В зависимости от его контекста. Uh -huh. Что снилось именно, как оно снилось. То же самое, когда мне вороны снятся, например, Блин, ворон – птица смерти, да? Кому-то это кого-то напугает. Мне лично это хорошо, потому что я знаю, что смерть присматривает за мной таким образом. Или какую-то информацию передать хотят. Но, допустим, вот в оракулах ворон… Вот есть оракул, да? Амира, например, есть оракул. Ну, давай не Амира вообще, есть оракул, вот, да? Ворон, прорисовка ворона – это предчувствие как-то называется. Uh -huh. Предчувствие. Где-то карта страха есть ворон, например. То есть каждый трактует по-разному. То же самое и здесь. Каждый трактует сон по-разному. В зависимости от контекста ситуации. Допустим, когда снится, что землю роешь во сне, это плохое, это к смерти. Некоторым наоборот. Понимаешь, то есть нужно трактовать вот, в зависимости от контекста сна. Ну mm -hmm. вот не встречала ни разу еще какое-то хорошее окончание, когда все-таки с зубы снятся. Ребенок родился больной там, кстати. Ну, пліменнику, моєго друга це знаєш, пам'ятаючи з дитинства такі всякі історії: там мої батьки так. переповідали, що там десь в далеких родичів. Був такий сон, що їм снилася велика дуже картопля, саме величезна, величезна картопля. Знаєш, там я не знаю, як півдому. То нібито казали знову ж таки. Ну, все таке, як ну там бабці говорили, що типу це також свідчить про якусь величезну там хворобу важку, таку картопля. Ну, про картоплю Щось картопляткуда картопля, картопля з землі, це земля її виривають з землі. от от тут Отут от опять таки смисл в землі. йде Не в картошке uh -huh. самой, а земля, то есть откуда она берется, да. То же самое снова-таки, смотри, если какие-то сны про кровь, в любом случае всегда нужно трактовать э, и рассматривать сон, от, относить к родственнику, потому что кровь – это всегда ваши родственники, ваша семья. Опять-таки в зависимости от контекста, что там во сне происходит, потому что может вам просто подсвечивают, что есть какая-то проблема родовая у вас, а может к uh -huh. смерти. А может к рождению кровника. Вот я уже просто рассказывала много раз, это везде во всех интервью было, на всех каналах это будет не новость. У меня когда прабабушка умерла, мне было 14 лет, у меня первый день месячных был, первый день, самый первый день. Я, ну, девочка 14 летняя была, бабушка умерла, uh -huh. у меня пошли месяцы, то есть я по сути стала женщиной, например, да, вот, ну, если образно говоря так трактовать можно. Опять-таки uh -huh. завязана кровь. Потому что любой сон, любое какое-то, да, там про кровь, не знаю, видение, там, сон, это все к родственникам и к роду всегда. А Давай, Смаш, а вот что ты не да. вбачаешь в этом стресс, например? Ну, стресс трапа, поэтому сразу месячный. Нет. Э, скажу человек. нет, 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 скажу честно, мне было 14 лет. Э, я была абсолютно безэмоционально, как тебе правильно объяснить? Я была не такая еще эмоциональная, как тогда. У ребенка в 14 лет психика как бы немножко еще не устоялась, да, и в 14 лет ребенок не совсем понимает, что такое смерть. Тебе так скажу. То есть не mm -hmm. совсем я у меня процесс вот это, знаешь, процесс принятия, горя и все остальное наступило позже. Немножко. То есть не было такого, что прям у меня сильный стресс, я там плачу, сижу, это время. Нет, такого не было. Я спокойно приняла, вообще абсолютно спокойно все восприняла, и прям. Это не стресс был, это именно вот я связывала все-таки с родовой цепочкой. Типа бабушка умерла, и поскольку я как бы кровница, кому-то должна была сила улететь, например. Она улетела ко mm -hmm. по мне. То есть показали таким образом через кровь, потому что по крови передается все. Вот поэтому говорю, что практики кровные, они сильнее, чем те, которые самоучки, потому что кровь есть кровь оно по крови, любая информация, все это по крови передается, знания по крови передаются. Это, знаешь, образно говоря, как себе какое-то место забронировать где-то. Uh -huh. Вот есть человек обычный, да, вот, а есть у которого, как, как называют, бронь называют, да, у депутатов сейчас бронь, да, у нас есть у некоторых. Вот, вот есть обычный человек цивильный, есть тот, который с бронью. То же самое здесь, да. Есть практики, кровники, у которых есть бронь, силы их знают, и у них, типа, все на мази. А есть практики, которые самоученые. Я считаю, что у них сила намного меньше. То есть, там немножко другое. Ну, вот я просто образно говоря, знаешь, как Да, это, я зрозум, тогда Так что касается промежуток, треба просто трактувати судячи по сну, того, що багато є моментів, то есть нам же как вас не показывают. Нам показывают зачастую так, чтобы мы поняли, о чем ідет речь. Для кого-то, то есть, например, же еще раз говорю, для кого-то. Во сне негатив для кого-то позитив, в зависимости от того, как трактовать. Нужно контекст сна понимать, что тебе говорят, что происходит, какие события. И самое главное после сна эмоции, которые ты испытываешь. Если ты разбитый в щен. у меня девочка была, она мне говорила о том, что вот и сон приснился, уже не буду там подробности рассказывать. Она встала разбитая, уставшая, как будто отпахала, не знаю, блин, все-таки на работе. Uh -huh, uh -huh. Это вещи сон, это негативного характера сон. Якщо сон позитивного характеру, ви встають, у вас настроєння другое, у вас емоціонально ви заряжені, ви вы не висосан і уставший, а заряжень наоборот, человек. Це, Це Зараз ну, реальна проблема для всієї країни. У нас ж багато людей повернулося з фронту, багато захисників, там, я не знаю, навіть ті, що просто були, там як волонтери. Дуже часто говорять, що сняться кошмари. Кошмари так. про своїх колишніх побратимів, крики? Ну це все ти розумієш, плачі. -пла -пла що вони кличуть їх на допомогу, а їх уже немає в живих. Да, їх це сниться. І ну надзвичайно важко нашим захисникам дуже емоційно просідають. Маша, як ти взагалі порадиш, та як, як можна цього позбутися, Цього можна якось позбутися оцього жаху, що людина пережила на війні, їй це сниться тепер. Як буде? Чи це ну, тут по медичну допомогу звертатися, там, я не знаю, психолог, психотерапевт, да, бо я не розбираюся. смотри, Я я все-таки смотри, я понимаю, что у нас є мір практики, мир езотерики, мир ведьм, колдунов, магії. это все это все частина, ми славяни, это все понятно. Но я все-таки советую воєнним обращаться к психотерапевтам. Потому что нервная система... Ну, слушай, если у нас расшатана нервная система, я представляю, что там на фронте у них происходит. Вот, поэтому не то, что там мозгами поехать можно, поэтому я все-таки советую псих... за психологической психотерапие... но психологической помощью обращаться, к психотерапевтам тоже обращаться. Даже не психолог, а психотерапевт, который даст вам терапию, выпишут вам лекарство определенное, которое немножко все-таки вас... Я не считаю, что транквилизаторы не лечат, но я считаю, что транквилизаторы иногда необходимы. Серьезно. Успокоительные транквилизаторы и так далее. Потому что есть такие проблемы с нервной системой, которые... Ну, то есть, образно говоря, либо ты вот через окно выходишь, либо ты себя успокоишь и притупишь немножко свои вот эти вот эмоции и все остальное. Бывают такие состояния, что просто без транков не получится. Я считаю, что военные должны. Вообще, я считаю, что у нас должна быть какая-то помощь бесплатная военным. Я знаю, что она есть, но ее мало. То есть, как-то сделать. Психологическая реабилитация это значит. Да, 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 но ее мало, и там очередь, я так понимаю, и все остальное. То есть, нужно как-то сделать так, чтобы военным оказывали психологическую помощь, не только медицинскую, да, еще и психологическую, психотерапевтическую помощь. Потому что очень важно. Все-таки, ты же понимаешь, что. У нас в мире практически любую болячку можно вылечить. Даже рак лечится. Ну, на первых стадиях, да. Но ну, его можно вылечить, да. Проблемы с нервами ты не вылечишь никуда. Вот если человек сходит с ума, его нереально вылечишь. Оно не лечится. Оно просто поддерживается таблетками и все. Оно не лечит. Вот поэтому это самые страшные болячки, я считаю. Поэтому если вот есть... Ну, даже если не есть, я знаю, что каждому военному нужна психологическая, психологическая, любая помощь. Какой бы человек ни был сильный, рано или поздно то, что видели и то, что вот слышали, даст о себе знать. Понимаешь? Конечно, к практику тоже можно, потому что... Почему? Потому что часто мертвые снятся, часто приходят мы, это все понятно. Но mm -hmm. параллельно с практикой мы обращаемся к медикам. Это очень важно. Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму Ютуб каналі. Інколи один, інколи й більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій телеграм-канал і не лінуйтеся. пишіть мені, будь ласка, запитання. І не завершення, хочу тобі поставити не. питання про е один цікавий обряд е щодо. Повернення порчи», написала нам його глядачка. Ей цікавить твоя думка, що ти взагалі про це думаєш. Я тебе зачитаю про цей ритуал: береш сіль. І висипаєш її на сковорідку, потім виделкою її розрівнюєш, так, щоб сіль покрила повністю дно сковорідки, Далі проти годинникової стрілки малюєш виделкою хрести на цій солі. Після цього включаєш плиту і починаєш, як би мовити, смажити цю сіль. При цьому постійно водиш по ній виделкою, але вже за годинниковою стрілкою, і наговорюєш певні слова на кшталт: все погане, повернись моєму кривднику. Що ти маєш про це думаєш І про повернення порчі, як, як таке, чи це взагалі можливо, чи це може таке спрацювати? Не знаю. Ну, смотри, типа соль, соль как бы, для чисток, так там вважається. Солью можна вимивати, можна прям гидро, соль насипати, я слышала про такое, я серйозно слышала. Угу. Да, соль, сковородка, у мене просто вопрос: вони вот дали какую-то там. Ну, часть, вот да? далі хороша часть. Такий заговор. Заговор ти сказав, так? Все шуток, погано, сказал, да? повернись в моєму крипті. Супер. А що далі? Вот есть, смотри, есть є какая-то частина да, ти там соль там, крутиш проти часової стрілки, на сковородці супер. Є какой то заговор, окей. А що далі делать? Де закреп? Основна шо? частина типу є, Де, ну, основна частина кажу, я. Це знаєш, як в школі на літературі. основная часть, закреп, там, 5, 10, то же самое здесь. Должен ага. быть правильно составлен обряд. То есть вы должны понимать, для чего вы это делаете, зачем вы это делаете, к чему это вообще. Основная часть есть. То есть понимание какое-то есть, что типа вы хотите кому-то что-то вернуть. Там, да? Есть какой-то даже заговор. Закреп где? Чтобы заговор держался, чтобы он закрепился. Где концовка всего этого? Куда соль деть? Почему не прописано, куда соль, вынести ее, выкинуть, кому-то в лицо ее сдуть, ну где там, вот, там же не написано вообще до конца ничего. Ага, ну да, вот я что... написал. Вот, такие видишь, из-за того, что вы берете обряды с интернета, которые не дописаны, которые неправильно составлены, которые тебя пляп вообще там не знаю. Вы таким образом делаете только хуже себе. Понимаете? Короче, ты все-таки думаешь, ну, что это не спрашивает. Не Я считаю, что этот таблет он пустой, он не сработает. Соль хорошо использовать. Смотрите, у вас есть какой-то бытовой негатив в квартире, там, не знаю, ругались с мужем, например, да, там, ну, ругались с мужем, это просто бытовой негатив, фигня. Да, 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 да. Захотите, возьмите себе травки, намешайте там с водой вместе, да. Можно курить квартиру, можно там что с водой, можно соль, туда добавить в воду, помыть полы просто. Все. Угу. То же самое проговариваете, упаси боги, не знаю, соседка какая-то криво посмотрела, после этого у вас с мужем ссора. Помыли пол, проговорили то же самое, соседки вернули обратно, все. Водичку вылили, пошли куда-то там на улицу, да, можно под сухое дерево, или в унитаз смыли, все. Зачем ці вот вот сковородки за соль, а куди їде ту соль потім? Там вже навіть до кінця ставлю. Ну э, якщо глядачка наша подивиться це відео, я сподіваюсь, подивиться, то напишіть в коментарях, що ви мали на увазі і що ви зрештою ну, далі смотри, робите. Я взагалі соль більше для Росорок люблю использовать. Я не люблю соль использовать для чистів, так я чесно скажу. А от на кладбище мертва вообще соль терпеть не мають. Не буде. Чого? Соляне, ну, вот не люблять. Ага. Хотя знаешь, вот если смотри, если допустим, э, объясню, если мы если нет, допустим, земли под рукой, вот нужно сделать чистку через четыре стихии. У нас есть воздух, есть, смотри, воздух это у нас палочка арома, mm -hmm. yeah. огонь у нас свеча, yeah. вода понятно, а земля, земля, земли если нет, можно соль взять. Серьезно? Можно mm -hmm. взять соль. Соль mm -hmm. заменяет землю. А, но бо еже ж добывают, ну, звитки, да. ну звитки, да, да, залив. да, Разумево, да. Ну, еще да. раз говорю, я не чистки соли не очень люблю. Я люблю больше рассорки, что-то такое, знаешь. А, ну. Оп, но все, но все, чисто, б, чисто чисто бытовые какие-то чисточки можно солью делать, можно. Но касательно на меня этот обряд я его встречала на просторах интернета, он для меня непонятен, потому что нету прописанного до конца как бы финала. Ну, Маш, якщо Бо. він тобі до кінця не зрозуміли, то про мене то взагалі можна мовчати. Да? Бо пустой, я, це коли, я коли його прочитав, я мало що зрозумів, тому ну, е, да, будемо до тебе звертатися, будеш нам трошки щось пояснювати в цьому більше. Е, так, дорогі друзі, е, дякую вам, що ви на сьогодні дивилися. На початку був жарт стосовно мух, уточнення. Я пам'ятаю, що я сказав, то був жарт. Я Машу не ображав. Я знаю, ви зараз напишете, що нет, я нет, вас так, слушай, та я нормально, Ой, я, я, я так отношусь к шуткам взагалі, адекватно. Пишіть, що це хочете. Це був жарт. Важливо було. Я знаю, що ви мене любите все одно, ви вважаєте красиво і класно. Можете писати, що одного. Так, все, дякую, дорогі друзі. Ви були на ютуб-каналі Мирослав Солонар. З Нами сьогодні була головна відьма країни Марія Тиха. Ставте подобачки, підписуйтесь до Маші. До мене. Всім, всього хорошого, пока.